Эта птичка выглядит как самая злая на планете, но поверьте, на то есть свои причины. Она никогда не дает своей хозяйке нормально накраситься или даже просто передвигаться по квартире. А каждый раз, когда в гости приходит ее парень, птица кусает его за штаны, стараясь побыстрее прогнать. Девушка долго ломала голову, пытаясь понять, что не так, и вот однажды до нее дошло. Это было просто невообразимо. Птица не злая, она просто боится одиночества. Ведь каждый раз, когда хозяйка берет ключи, эта пернатая бестия бросается на них так, будто страшится, что она уйдет и оставит ее одну навсегда. Как только она осознала это, все стало на свои места. Девушка начала проводить с ней больше времени дома и бросила свою работу, а ее маленькая спутница стала спокойнее. Правда, парень был удивлен, что теперь ему придется полностью обеспечивать свою подругу и ее питомицу.